Родители лижут 3 жопы своих 3 начальников, ну, потому что они работают на 3 работах. Ребенок учится в школе 9-11 лет. Но проблема родителей в том, что этот ребенок в школе проводит, к большому родительскому сожалению, не целый день, то есть приходит в школу рано утром и приходит домой поздно вечером. Перед продолжением данного видео вынужденная реклама. Хочу посоветовать вам мой собственный канал Подсэм. Что-то никто комментарии не пишет, никто лайки, дизлайки не ставит. Если кто-то посмотрел мое видео, напишите в комментариях, какие выводы из моего видео, любого, который есть на канале. Потому что если вы поставите лайки и дизлайки и напишите комментарии, то я эти комментарии, естественно, читаю, если они есть. Соответственно, делаю выводы по этим комментариям и что-то улучшаю в своих видео. Допустим, что-то вам не понравилось, я это сделал так, как вам нравится. Но для этого надо, чтобы я это понял. А чтобы я это понял, надо написать комментарий. Ну и поставить лайк, дизлайк тоже. Давайте пишем комментарии к этому видео. Ставим лайки, дизлайки. В комментариях пишем, что понравилось, что не понравилось. Можно даже не конкретно про это видео, а под этим видео, но в общем про весь канал написать комментарий. Потому что вроде бы как бы меня смотрят, вроде бы как бы уже 9 подписчиков, но я при этом не знаю, нравится ли этим 9 людям что-то. Или они просто так подписались. А он приходит домой примерно в обеденное время дня. И это большая проблема для родителей, потому что родители работают на 3 работах, а ребенок приходит со школы в обед. И вот это время от обеда до вечера надо чем-то занимать ребенку. Ну, потому что у родителей типа нету времени, чтобы заняться ребенком, ну, то есть позаниматься каким-то делом с ребенком, который ему нравится. Поэтому родители находят дополнительные занятия, то есть, условно, буду говорить, кружки, для того, чтобы не заниматься ребенком, потому что нужно же как-то еще и деньги зарабатывать, чтобы этого ребенка прокормить. А во многих семьях этих детей не 1 и не 2, а от 3 и больше. Ну, я говорю про СНГ. Поэтому пускай лучше они ходят на кружки, то есть дополнительные занятия. Неважно, нравится это ребенку или нет, главное, пускай он ходит. Вообще хуй на ребенка. Главное, любым говном занять время ребенка до того момента, пока родители не придут с работы. И вот так каждый день после школы, или даже не каждый день, то есть не 7 раз в неделю, а 3, 4, 5, ребенок ходит на дополнительные занятия. Таким образом, у него занимается вот это время от обеда, как он обычно со школы приходит, до прихода родителей домой, то есть до вечера. А где, в общем-то, детство? Ведь это ребенок, то есть это дитя. У ребенка должно быть детство. А вот эти ёбнутые какие-то занятия по типу дополнительные занятия по самолетостроению или дополнительные занятия, вот что в основном меня удивляет, это когда пацанов, не девочек, а пацанов, заставляют ходить, хотя пацаны сами не хотят, на такую хуйню, как скрипка, как виолончель. Ну, гитара это окей, гитара это нормально, там можно во дворе поиграть, это, в принципе, отлично, гитара. Но, опять же, гитара отлично, если ребенку это нравится. А если ребенку это не нравится, отвалите от ребенка. Также пианино, ну, то есть все вот эти, так скажем, бабские музыкальные инструменты, чтобы сделать из ребенка интеллигенцию. Ну, про интеллигенцию это потом еще будет видос. Да, мои все видосы связаны. Про школу мы уже поговорили. И такое говно, как школа, я еще сниму видео, как его обходить. Но кружки-то вот эти зачем еще ребенку? Школу ладно. Огромные молодцы родители, я им похлопаю за то, что им удалось сделать так, чтобы у ребенка не было детства. Я просто похлопаю. Но родители на этом же не останавливаются. Им нужно еще добавить вот эти вот кружки, то есть дополнительные занятия. Похуй, что это. Шашки, шахматы. Ну, карты это охуенная игра.
там нарды, вообще похуй, чё. Вообще похую. Лишь бы заставить ребенка заниматься всякой хуйней, которая ему не интересна, чтобы побольше занять его времени, чтобы не заниматься им, а также чтобы ребенок не шатался по улицам. А на самом деле после школы наоборот. Вам надо пойти погулять на улицу. Не уроки делать, не переться на какой-то еще один кружок другой, то есть уже который после школы идет, а просто пойти погулять именно вот на улицу. Почему надо пойти на улицу погулять? Потому что в школе вы 6 часов в день, каждый день 6 часов в день сидите в одной позе, то есть на жопе ровно, со сгорбленной спиной. И если вы начали вот так сидеть в школе с 1 класса, то к классу так к 7, 8, к 9 у вас будут там проблемы со спиной, застой в организме и так далее. Чтобы этого не было, надо разогнать лимфу. Опять же, кто из вот напишите в комментариях, кто из школьников знает, что такое лимфа. Вы же это не проходите в школе, вы не знаете, что такое лимфа. Вы в школе проходите все то говно, которое я обсуждал в видео про школу. Так вот, чтобы разогнать эту лимфу, а разогнать ее нужно, чтобы потом не было проблем со здоровьем, например, тромбов и так далее. Вы же в школе каждый день по 6 часов в день сидите на жопе ровно и в искривленном положении спины. Именно поэтому сразу после школы вам надо пожрать и пойти погулять. Не делать уроки, не сидеть в гаджетах. Да, представьте себе, даже не сидеть в гаджетах, а просто пойти погулять. Именно на улицу. Именно там походить, допустим. Походить просто. И там побегать, подвигаться, то есть не сидеть. Вместо кружков. Или еще, что лучше гуляние. Это русская баня. Вот у вас есть городская баня в вашем городе. Обычная городская баня. Вот вместо танцев, там хуянцев, всей этой хуйни, ходите в баню попариться. Это реальная оздоровительная процедура. И запомните на всю жизнь, что самый главный в жизни кружок, который реально полезен, реально важен для здоровья, один и единственный, это русская баня. Лично я бы в нее ходил, все детство бы ходил, если бы я тогда знал, какая от нее реальная польза, какая там расслабуха и так далее. Опять же, если вам не нравится баня, я не заставляю вас туда ходить. Не ходите. Но гулять надо. Гулять надо для здоровья. Есть еще одно страшное место, которое мне сейчас пришло на ум. Еще куда родители сбагривают своих детей, но не на полдня после обеда, а на намного более продолжительное время, например, на лето, чтобы дети не мешали родителям жить, а именно концлагеря. Об этом и будет следующее видео.